Привет, друзья! Очередная нужная вещь в нашем доме. Ну, в отличие от прошлого Деда Мороза, который в трубу лезет. Это на самом деле нужная вещь. Сейчас покажу почему. Вот такой вот чудо-камин. Нажимаешь на кнопочку и будто бы горит на самом деле. Сейчас свет выключу, как по-настоящему казалось. Смотрите, какая красота. Сидишь, смотришь, как горят дровишки. И от них дым выходит, видите? Вы можете подумать, что дым не настоящий. Я скажу вам, что дым самый, что ни на есть настоящий. Это как называется? Аромадиффузор. И туда заливаешь жидкость такую пахучую, и она потом превращается в такой пар, и идет такой приятный запах. Туда водичку, наверное, наливаешь, да? Водичку наливаешь, и такие капельки продаются с разными запахами. Вот, и в комнате такой приятный запах. Круто, да? Мне это нравится. И так красиво смотрится. Как тлеют дрова. Еще такой приятный запах, и одновременно увлажняется помещение. Вот такая вот красота. Ну что, согласны, что это крутая вещь, в отличие от того полудурочного Деда Мороза, который сам в трубу лез, да? Ну все, пока.